Здоровки, Амиго, рад приветствовать тебя на канале Амигон. И тут я слышал, у Дэна подгончик подъехал. Пелена, инфастед, погнали посмотрим. Йоу. Йоу-йоу-йоу. О, токийский гуль. Токийский гуль. Блин, вот это хорошо совпало. Я не так как раз-таки сегодня именно посмотрел именно фильм «Токийский гуль». Я, конечно, криджанул хорошенечко, но посмотрел. Я засыпаю под луной в машине, где никого, забывая даже дом, включая автопилот. Я уже который год ищу себя самого. В моем маленьком мирке под названием «Любовь». Перерезанный коннект, я фулл социопатии. Не ищи во мне себя, ведь я люблю твои эскимы. Ты пустая в этом стимул, я тоже не вижу сны. Погасите свой ф... Трек, истинный трек Dead Inside, еее, детка. Вот это я понимаю. Пара, я просто хочу луны. Ща бы как запустить бы Дотан бы, да, как под этот трек прям, фух, на SF я прям разносить сейчас. И только пелена накроет мир медленно, скрывая от боли где-то внутри. Мое маленькое сердце хочет любить. И только пелена накроет мир медленно, скрывая от боли где-то внутри. Мое маленькое сердце хочет любить. Я манипулятор, которого манит голод. Нет, я манипулятор, который боится холод. И цепляясь за попытки согреться в чужих ладонях, я сжигаю, что храню под замками и в стаковах. На губах остатки крови до боли, я рецидив. Зачем мне твои чувства, я знаю твой каждый стимул. Ты думала, что жертва во мне это перспектива, но даже не заметила, кто из нас тут бессил. Ну да мания к любви, как переполненный фужер. Из меня сочится кровь убитых в белом неглиже. Энергетический вампир с любовью к лирике в душе. Мои пальцы на губах, а твои руки на спине. Я перепутал свою смерть с обыденностью и домом. Все то, что я хранил, стало бременем до гроба. И вставая с боли сна... Ну, к треку явно видеоряд к треку реально подходит прям, серьезно. Истинный Dead Inside просто. Снова задыхаясь своей кровью, только бы не потерять то, что мы зовем любовью. И только пелена накроет мир медленно, скрывая от боли где-то внутри. Мое маленькое сердце хочет любить. И только пелена накроет мир медленно, скрывая от боли где-то внутри. Мое маленькое сердце хочет любить. Я не знаю, что мне делать. Я пытаюсь с тобой как-то поговорить, ты меня всячески отталкиваешь. Ты просто, ты даже видеть со мной не хочешь. Господи, ты знаешь, как мне, сука, приятно. И только пелена накроет мир медленно, скрывая от боли где-то внутри. Мое маленькое сердце хочет любить. И только... Мне кажется, этот трек больше, чем просто трек. Мне кажется, это душевное состояние автора больше, чем просто трек. Это именно те слова, которые ты хочешь сказать, но ты о них молчишь. Пелена накроет мир медленно, скрывая от боли где-то внутри. Мое маленькое сердце хочет любить. Что я могу сказать? Дружище, братишка, Денчик. Давай позитивчика. Перестань унывать. Треки, я знаю, что треки — это самовыражение души. Надеюсь, что душа твоя будет гореть пламенем радости. И скоро мы получим прям летний жаркий трек, в котором мы просто утонем от моря позитива.
Хочу, хочу очень много моря, моря позитива. Поэтому тоже взбодрись. Соберись. Будет все вообще чики-бомбони. Вот. И этот трек, я думаю, я добавлю в плейлист с фонком и с гостфейсом. И зарублюсь в дотанчик на SF-чике. Естественно, естественно. Поставлю аватарку Канеки, и мне будет насрать, потому что я буду в микрофон кричать «Асихитео, Асихитео». Ладно, ладно, не будем об этом, будем о том. Вот, трек хороший, душевный, и чувствуется, что в нем есть что-то больше, чем просто трек, который мелодично играет. Как будто состояние души. Видишь состояние души человека. Хотя, может, я ошибаюсь, но я так просто, к слову. Поэтому инсайды рулят. Всем мира, добра, хорошего настроения. И до скорых встреч. Денчик, жду хороших, веселых летних треков. Ведь летом люди всегда зажигают. Это точно. Все. Под что-то же я должен флексить, когда буду в плавках в море нырять. Ну, серьезно. Все, всем пока-пока.